Собираемся мы, чтоб зажечь сообща свой костер и озябшие души согреть у огня. Дух поэзии крылья над нами простер, обещая нам радости светлого дня. Костер наших душ не угас, есть общее дело у нас, поэзии дело живое. Есть общее дело у нас, костер наших душ не угас, и наша надежда, как прежде, жива. По традиции в клубе «Костер» в конце каждого уходящего года отмечается юбилеи участников клуба «Костер» и готовится большое праздничное представление. В этом году юбилеи отметили члены клуба Татьяна Гребенникова, Николай Иванович Ефименко, Нина Александровна Садовская, Ирина Зазуля, Александр Васильевич Брежнев. И в этом же году исполнилось бы 80 лет руководителю клуба «Костер» Галине Михайловне Абаскаловой. Только сейчас вы прослушали гимн нашего клуба. Его автором является Николай Иванович Ефименко, юбилей которого в этом году состоялся 11 марта. Давайте послушаем его собственные стихи в его исполнении. Баллада о запорожце. Я видел себя на коне и с мечом, я мчался по чистому полю, и стрелы врагов были мне нипочем, и песней моей была воля. Мой конь был горяч и любил седока, я тоже души в нем не чаял, и повод надежно держала рука, ретивым конем управляя. Широкая степь была жизни полна, стояло волшебное лето, но вдруг перед нами возникла стена кровавого смертного цвета. Мой меч затупился о мрачный забор, мой конь вдруг упал на колени, и песни не стало моей с этих пор. Я бился, но был уже пленник. Стена одряхлела, не так высока, но конь мой не в силах подняться. Выходит, друзья, не судьба нам пока за стену на волю прорваться. Что будет дальше? Дальше будет жизнь. Восстанет солнце и согреет землю, в его сиянии возликует зелень, и малый птах совьет гнездо ворши. Потом наступят пасмурные дни, обрушатся на землю катаклизмы, возникнут неожиданные измы, процессы обновлению сродни. И будут споры, как нам дальше жить, по правде или просто как придется, как выбор наш потом как отзовется, и скоро ли избавимся от лжи. Все в мире вечно, как там ни кажись, и после нас зарю зажгут восходу, прощально осветив момент ухода. Что будет дальше? Дальше будет жизнь. Как много обещала жизнь в 17 лет, друзей надежных, преданных подруг, блеск шитых золотом служебных эполет, хмельное зрелище приветствующих рук. Нас жизнь звала куда-то вдали вверх, на крайний север и на знойный юг, где за пределами неразличимых вех
Нас ждал успех и самый лучший друг. Сулили счастье нам залетные ветра, спешащие к горам от океана, безумное свидание до утра, под пряные напевы Индостана. Все было в этой жизни, но сейчас иного ищешь в бойком ритме дней, того, что как-то успокаивает нас, и светлых дум на родине своей. Прозвучала песня «Ясноглазая станица» на стихи Нины Садовской, юбиляра 2020 года, автора стихов и песен, постоянно издающего свои поэтические сборники. Исполняла песню многолетний руководитель клуба Галина Михайловна Абаскалова. Галина Михайловна Абаскалова, наше солнышко, наша звездочка. Она разожгла наш костер дружбы, костер нашего творчества, нашего общения. Это необыкновенная женщина, скромная, обаятельная, чуткая, боевая, талантливая. Самый человечный человек, я бы сказала. Я прочитаю стихотворение, посвященное Галине Михайловне. Когда-то я его читала на ее юбилейном творческом вечере. «О, голос ваш, волшебно-изумрудный, волнует нас, как ранняя весна. Он чист и нежен, как золотое утро, как жаворонка трели в небесах. Душа парит, когда поет Галина, в цветочный рай уносится она, и хочется любить, и быть любимой, и счастьем поднимается волна. Красивы вы своею добротою, светлы, как день,
и молоды всегда. Так оставайтесь же всегда такою, богиня пения, яркая звезда. А еще я прочитаю стихотворение, которое я написала после ухода Галины Михайловны. «Звездный другой мир», но она по-прежнему с нами. Какого человека потеряла кубанская родимая земля? Галины Абаскаловой не стало, душа парит в лазури февраля. Она была вся из добра и света, в ней кладезь милосердия, любви. Там вдохновенье целая планета. Какие розы в том саду цвели. Своим сопрано радость нам дарила, умела поддержать и окрылить. Ты нашу жизнь, как солнце, озарила. Тебя нам никогда не позабыть. Добрых, красивых и мудрых людей. Песню свою я лучше певице с лаской скажу ей в наш соловей. Песню свою я лучше певице с лаской скажу ей в наш соловей. Если я слышу ваш голос медовый, сердце сжимается, млеет душа. Каждая песня мне кажется новой, мой уплывает. Каждая песня мне кажется новой, боль уплывает, жизнь хороша. Песни звучат, как туманную пламя, мир тех далеких и несбывшихся грез. Словно вулкан рассыпается память, боль нося, живая до слез. Словно вулкан рассыпается память, боль унося, живая.
Александр Васильевич Брежнев – неизменный участник заседаний клуба «Костер», автор стихов и песен, руководитель народного хора, доброжелательный человек, преданный своей профессии, интересный собеседник, тонкий ценитель юмора, профессионал в творчестве, заслуженный работник культуры Кубани. Александр Васильевич Брежнев – талантливый поэт, талантливый композитор, человек неравнодушный. Его творчество – это прославление нашей малой Родины, нашей станицы, нашей Кубани. Пишет очень много для детей и для взрослых. Он друг школьников, друг нашего школьного музея, музея второй школы. Не раз приходил Александр Васильевич на мои уроки кубановедения. Вместе со своими творческими друзьями из клуба «Костер». Эти уроки запоминающиеся, проходит много лет, и ученики, приходя в школу, вспоминают: а помните, какие у нас были уроки? И называют наших поэтов, композиторов, в том числе вспоминают Александра Васильевича Брежнева. Мне очень нравятся его шуточные стихи, стихи о казаках. Александр Васильевич Брежнев написал несколько песен на мои стихи о маме, казацкая воля. И мне очень нравится его поэзия. И особенно такая потрясающая его песня, которую многие знают, это «Мимоза». Песня, посвященная Великой Отечественной войне, судьбам молодых людей, которые не вернулись с фронта. А эти строки я вам посвящаю, Александр Васильевич. Поэт отличный, классный композитор, заслуженный работник культтруда. В казачьем хоре лучший предводитель, и в творчестве вы яркая звезда. Я много лет на белом свете прожил и женскую натуру раскусил. Ах, Боже мой, как все они похожи, как им сопротивляться нету сил. Они любовью нашу волю сушат, и в голове от них один дурман. Одной рукой они к нам лезут в душу, другой рукой тянутся к карману. И я так скажу, друзья, влюбляемся мы зря и женимся, конечно, тоже зря. Так что ж нам делать с вами? Пошевели мозгами. Не будем мы дураками, помрем холостяками. Не будем мы дураками, помрем холостяками. Между нами, мужиками, говорят. Жена меня до свадьбы так любила, но после свадьбы полюбви прошел. Теперь жена сверло, глаз убила. Жена кому, а я ей как осел. Я без нее ни слова и ни шагу. Ей сила мне не так, не по нутру. Я от жены давно уж дал бы тягу. Да вот боюсь, что с голоду помру. Я так скажу, друзья, влюбляемся мы зря и женимся, конечно, тоже зря. Так что ж нам делать с вами? Пошевели мозгами. Не будем мы дураками, помрем холостяками. Не будем мы дураками, помрем холостяками.
между нами, мужиками. Говорят, одному на свете грустно очень, беду и радость не с кем разделить. Никто твоих болячек знать не хочет, и просто душу некому излить. Ты не ухожен, никому не нужен. Порой бывает белый свет не мил. А если так, то ладно, буду мужем. Что? Ты что? Так это же я, ребята, пошутил. И я так скажу, друзья, влюбляемся мы зря. И женимся, конечно, только зря. Так что ж нам делать с вами? Пошевелим мозгами, не будем дураками, помрем холостяками. Не будем дураками, помрем холостяками. Между нами, мужиками, говорят, не будем дураками, помрем холостяками. Между нами, мужиками, говорят. Сегодня и всегда тебе желаем счастья. Храни тебя судьба от мрака и ненастья, от злого языка, от тяжкого недуга, от умного врага и мелочного друга. И дай тебе, Господь, коль это в Его власти, здоровья навсегда и много-много счастья. Наших казаков, а про казачьи дела иначе. Мало нам досталось красных слов, ну а мы ж такие всегда молодые, никогда ни в чем казака не подведем. Коня поймаем и опоздаем, и в огонь спасать людей пойдем. Иду, гуляю, а за спиной шуршат. Какая молодая и ох, как хороша. А я того же мнения. А я того же мнения. По всему свету хозяек нету, лучше нас, как все рука горит. В доме порядок и среди грядок, и у нас самый прекрасный вид. А борща наварим, да рыбки поджарим, с вишнями вареники, блюдо пирогом. Нальем бутылку с перцем горилки, и путь к сердцу казака готов. Иду, гуляю, а за спиной шуршат. Какая молодая и глянь, как хороша. А я того же мнения. А я того же мнения. Пускай мы бабы, но мы не слабы, мы за казаков своих горой. Из поля боя несем героя, и от кума вечером домой. В чем же наша сила, там лишь все красивы, этого у нас никогда не отберешь. И в магазине, и в небе синем ты везде красавицу найдешь.
Моим друзьям, что знаю так давно, а может новичкам, совсем не важно, кого к стихам, как солнышко влекло, и строчка к строчке, ритм которых слажен. Хочу сказать вам, вы из тех людей, в ком есть душа, и поцелован Богом, кто столько исписал карандашей и мыслям на бумаге дал дорогу. Да, сколько неоконченное ждет стихов, поэм, а у кого и прозы. Приходит муза и души полет, как первый снег и веточка мимозы. Ложатся строчки не для громких фраз. Здесь мысли, чувства, радость и тревога. Поэзия, как жизнь и свет для нас. Удачной всем вам творчестве дороги. Поздравляем дорогих юбиляров клуба «Костер» 2020 года: Николая Ефименко, Нину Садовскую, Александра Брежнева, Татьяну Гребенникову, Ирину Зазулю с юбилеем. Желаем вам, друзья, творческих успехов! Где подолгу добрую ждем порой мы весть, чтобы было легче в трудный час. Очень нужно каждому из нас, очень нужно каждому знать, что счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как солнце по утрам, пусть оно заходит в дом. Мы желаем счастья вам, и оно должно быть таким,